торжественному закрытию третьей смены в загородном оздоровительном лагере «Костер» ребята вместе с вожатыми готовились долго и тщательно. Ведь это своеобразное подведение итогов, возможность показать всем, в том числе и родителям, чему научились, как сплотились за время отдыха. А стартует торжественное закрытие по традиции представлением каждого отряда. К ребятам и их родителям обратилась Валентина Пичугина, заместитель главы администрации города. Пожелать вам все то, что вы сегодня, в это лето, приобрели в этом лагере. Ваши дружеские отношения, с кем вы подружились, вы нашли себе за это лето, я думаю, много хороших, замечательных друзей. Чтобы вы эту дружбу в течение года не растеряли, чтобы на следующий год приехали к нам на отдых. Мы будем очень рады видеть вас. За время отдыха девчонки и мальчишки отлично отдохнули. Интересные мероприятия, спортивные состязания, музыкальные конкурсы, интеллектуальные игры. Каждый новый день дарил массу впечатлений. А чтобы отдых ребят получился незабываемым, над этим трудилось много людей. Мне хочется, чтобы мы все вместе сегодня сказали большое спасибо всем тем, кто помог нам организовать этот отдых. Конечно, это глава города Котовска Алексей Михайлович Плохотников. Это весь коллектив лагеря. Это работники кухни, обслуживающий персонал, это наши медицинские работники и, конечно, ваши воспитатели и вожатые. Я предлагаю всем нам вместе сказать спасибо! Каждый ребенок, отдыхающий в лагере, всегда раскрывается, становится более общительным, активным, готовым принять участие в любом лагерном мероприятии. И в день закрытия смены почетными грамотами награждаются лучшие из лучших. Затем праздничный концерт. У всех праздничное настроение, но в то же время немного грустно. Грустно расставаться с любимым лагерем, друзьями и вожатыми. Но ребята уверены в одном, что в следующем году большинство из них обязательно вернется сюда, в это чудесное место под названием «Костер». Кристина Маркова, Евгений Краснов, Котовские новости.